чем вчера. Идет небольшой дождь. Возможно, опять будет небольшой, немного такой некачественный звук. Сейчас попробую отойти от забора. Посмотрим на море. Плюс 10 сейчас у нас. Здесь летом вырос вот такой вот забор. Пока что тут ничего не происходит, ничего не строится. Пансионат Тонкий мыс обнесли новым забором, а здесь вот какой-то такой вот временный белый. Но пока что не на территории пансионата Тонкий мыс. Но вот на этом месте ничего не строят. Очень сильно дует. Стою под зонтиком. Зонтик вообще в какой-то эльф свернулся. Снег остался на самой-самой макушке в сторону Кабардинки. В принципе, почти все уже растаяло.
есть опасения, что часть береговой линии станет недоступной для отдыхающих. А летом здесь будут отдыхать местные жители, приезжие, отдыхающие. Я вот не помню, на кадастровой карте у этой земли появилось назначение. И это наводит на мысль, что что-то здесь хотят построить. На этом все, друзья. Всем пока. Если видео понравилось, ставьте лайки. В это ветреное утро